Здравствуйте, компания Progress Auto. Краткий обзор мини-трактора Yanmar FX435. Большой полноприводный трактор с куном, фрезой и огромной прям мощностью для такого трактора прибыл к нам. Вот, собственно, начнем, как обычно, с шин. Шина левая передняя, я думаю, видно, износ минимальный. Состояние прямо отличное, то есть никаких растрескиваний, рассыханий, вообще ничего нет. Работать будет неимоверно долго еще. Шина левая задняя. По износу также, то есть остаток достаточно хороший. Но есть у нас здесь проблемка с тем, что, к сожалению, рассыхание есть по протектору. То есть по самой елке между протектором есть небольшие места, где рассыхаются и, соответственно, появляются трещины на резине. Я думаю, что проблем это никаких не доставит, тем более резина достаточно крупная, коловая прям, и поэтому никаких вопросов с этим быть не может просто априори. Трехточка у нас здесь на тракторе с механической регулировкой наклона горизонтального. Фреза 1,60 м янмаровская с датчиком автозаглубления по крышке. Состояние ножей, я думаю, видно, износ в районе 50%, по ножам половинка остатка есть. По правой стороне задняя шина. Аналогично состояние левой, соответственно, остаток хороший, но присутствуют следы рассыхания на протекторе, к сожалению. Правая передняя шина, опять же, аналогично левой стороне, состояние прям отличное. Соответственно, скорее всего, они просто менялись в Японии на новые, потому что, вообще не тертые шины, хорошие по состоянию. По правой стороне, естественно, трактор также цел, комплектен, никаких вопросов к нему нет. По наработке 1500 моточасов, думаю, видно. Достаточно высокое, конечно, место для посадки водителя. По правой стороне от водителя у нас здесь регулировка автозаглубления, о котором я говорил. По крышке оно работает на фрезе по датчику. Здесь же регулировка положения фрезы и рычаг переключения основных передач. По левой стороне у нас раздаточные передачи. Слева снизу вал отбора мощности 4 передачи, ручной тормоз, кран гидравлики, отключаемый полный привод и принудительная блокировка заднего моста. Соответственно, здесь под рулем ничего особенного, так скажем, нет. Ручной газ и переключатель поворотов, сигнала, фар. Гидрораспределитель, естественно. Такой вот тракторочек. В принципе, весь целенький, комплектный, по состоянию достаточно хороший. Естественно, в состоянии отжаться. Все у него отлично работает, поэтому сейчас, кстати, это все дело и продемонстрируем. Сейчас продемонстрируем запуск непосредственно. Минус 20 сейчас на улице у нас. Вот, собственно, и весь запуск. Понятно, что трактор сюда подгонялся, то есть он не в совсем замороженном состоянии, но тем не менее. На холостом ходу работа фронтальной установки. Видно, что ковш, кстати говоря, нужно подчеркнуть, абсолютно не ржавый, никаких проблем у него в этом плане нет. То есть все четко, все усилено, хорошо работает. Также на холостых трактор легко отжимается, думаю, заметно. Все, вопросов к этому. Ну и, соответственно, гидравлика. Я думаю, что по насосу, по износу, опять же, никаких сомнений возникать после этого не должно. Все отлично работает. Перейдем назад к гидравлике задней. Соответственно, сейчас попробуем по фрезе все показать. Опустим, поднимем, включим вал отбора мощности. Фреза опустилась, прижалась к земле. Естественно, все это шевелится. Сейчас вал отбора мощности. Несколько передач продемонстрируем. Так вот это все работает. Посторонний звук издается пластиковой защитой. То есть вот здесь, если
просто пластик чуть-чуть расправить, то, соответственно, этого не будет. Фреза сама по себе не шелестит, цепь работает тихо, ничего не шевелится абсолютно и не издает посторонних звуков. Сейчас попробуем чуть-чуть проехаться вперед-назад. Ну и, в принципе, все на этом, я думаю, потому что больше трактору никаких требований, я думаю, не будет. Вот, собственно, в таком состоянии трактор. Гидроусилитель руля, как видим, все это отлично работает, поэтому руль легко крутится прямо на месте, хотя колеса достаточно крупные и тяжелые. Поэтому вот такой вот тракторок поступил к нам. Приезжайте, смотрите, и будем рады показать его или отправить в любую точку нашей страны.